Анатолий Храпчинский, заместитель директора украинской компании-производителей РЭП, эксперт по вопросам авиации в нашем эфире появляется прямо сейчас. Здравствуйте, Анатолий, рад вас видеть. Добрый вечер. Как вы оцениваете все-таки эту историю Су-57? Насколько это имиджевая потеря для России или технологическая? Оцените, пожалуйста. Давайте начнем с того, что если мы говорим про удар по такому самолету, как Су-57, во-первых, это был удар осуществлен на аэродроме Ахтубинск. Это довольно-таки большая авиационная база в Российской Федерации, которая занимается модернизацией и проверкой нового вооружения. То есть мы говорим о том, что в принципе, это объект высокой важности, и, как видим, он недостаточно был защищен средствами противовоздушной обороны для того, чтобы, допустим, справиться с украинским БПЛА. Но тут еще надо не забывать о том, что, в принципе, Россия предполагала активное использование данного типа самолетов в связи с тем, что она не может в последнее время активно использовать стратегическую авиацию. Мы видим уменьшение вылета количества самолетов стратегической авиации. Это связано с тем, что все-таки самолеты стратегической авиации Россия не может выпускать, и ресурс на этих самолетах ограниченный. Поэтому, в принципе, и как следствие появилась такая ракета, как Х-69, которая предусматривалась эксплуатацию на тактической авиации. В принципе, Россия предполагала заменить возможности стратегической авиации за счет таких самолетов, как Су-57, для того, чтобы использовать ракеты Х-69 малой увеличенной дальности действия. Поэтому, в принципе, мы говорим о том, что это был стратегический удар на предупреждение, то есть о том, что был по тому самолету, который Россия рассчитывала в дальнейшем эксплуатировать активно в боевых действиях. Ну и дополнительно имиджевый удар, потому что, в принципе, ну, сложно назвать этот самолет самолетом пятого поколения ввиду тех ограничений, с которыми столкнулись инженеры российские, когда его создавали. Тут вопрос и к авионике, и вопрос и к двигателям, которые они не смогли создать менее видимыми для радиолокационных систем. Поэтому, в принципе, здесь много вопросов к этому самолету, но я думаю, что на самом деле, если бы этот самолет был бы сбит над воздушным пространством Украины, и мы получили бы образец этого самолета, тут было бы намного больше ответов относительно его тактико-технических характеристик, чем та небольшая оценка, которую мы производим. Ну и на самом деле, да, имиджевый удар по российскому ВПК в очередной раз, потому что не только С-400 современные российские погибают, скажем так, от ударов, не только российские сверхсовременные гиперзвуковые ракеты перехватываются, но и, как видим, уже пошли в расход самолет. Хорошо. А как вы оцениваете то, что в горах Северной Осетии разбился Су-34? Вроде, насколько я читал, он как раз перебазировался, да, с этого аэродрома, который недавно поразили украинские вооруженные силы. Как вообще происходит вот это перемещение и перебазирование российской авиации сейчас вследствие того, что они ничего не могут размещать недалеко от границы с Украиной? Насколько это сложно для них, просто, затруднительно? В свое время, в принципе, если мы говорим в свое время, допустим, Россия предусмотрела модернизацию и сокращение количества аэродромов, которые использует она для своей тактической, стратегической авиации. И если мы говорим, там, допустим, оставшиеся от Советского Союза порядка 250 аэродромов, Россия сейчас эксплуатирует близко 70 аэродромов. Соответственно, эти аэродромы рассредоточены по всей территории Российской Федерации, и учитывая то, что в принципе, украинские БПЛА долетают до основных аэродромов, которые находятся в зоне боевого действия самолетов тактической или стратегической авиации, Россия будет вынуждена передислоцировать самолеты из-под ударов. В принципе, если мы говорим про Моздок, по которому был недавно удар беспилотными авиационными системами, то, как следствие, Россия начала перебазировать оттуда самолеты. Результатом этого произошел данный авиаинцидент с катастрофой, который повлек за собой падение самолета Су-4. То есть, поэтому тут, как вариант, может быть две причины. Как техническая неисправность самого самолета. В принципе, есть информация о том, что есть некоторая проблематика с данным типом самолетов, как с двигателем, так и с системой, с авионикой, потому что Министерство обороны Российской Федерации очень долгое время судилось с заводом Сухим, как относительно и того, что не выполнялись планы по поставке данного типа самолетов, так и по техническим неисправностям, которые были выявлены в процессе эксплуатации.
Ну и также можно не забывать о том, что, в принципе, есть и человеческий фактор, который мог повлечь за собой данную потерю самолета. Давайте вспомним ейский случай, когда самолет влетел в жилое здание, там тоже была ошибка, в принципе, экипажа. Поэтому, в принципе, мы говорим о том, что результат ударов наших беспилотников стала попытка передислоцировать, то есть спасти свою авиацию. Возвращаясь к началу полномасштабного вторжения, давайте вспомним, когда были удары нашим БПЛА по аэродрому Энгельс. Тогда Российская Федерация была вынуждена переместить всю свою стратегическую авиацию на аэродром Оленя. Хорошо. Тогда уточню у вас о недавнем тоже важном военном событии. Sky News сообщает, что был впервые нанесен удар как раз по территории Российской Федерации, по российским позициям. Командный пункт был уничтожен. И произошло это все с запуска с украинской авиации, с украинских самолетов. Скажите, вот россияне ведь, очевидно, сейчас готовят свои аэродромы к атакам, пытаются, опять-таки, как-то их обезопасить, пока американские наши союзники не дали добро на ударами ракетами атакам, с которой бы еще дальше позволили отодвинуть российские пункты командные от нашей границы. Кто здесь выиграет, как вы думаете, в этом противостоянии? И сколько у нас есть еще времени, пока они все оттуда не забрали? И все не защитили, скажем так. Ну, снова-таки давайте вернемся к тому, что, в принципе, о защите аэродромов российских идет речь уже с 2022 года. Как результат мы видим вот даже в том же Актюбинске недостроенный ангар, в котором находился опытный образец самолета Су-57. И тут же надо сказать, что мы видели спутниковые снимки из других аэродромов, и эти ангары — это с легкого металла сделаны конструкции, которые, в принципе, могут защитить разве что от легких дронов, не говоря уже о том, что, допустим, есть у нас некоторые беспилотные авиационные системы, которые позволяют нести полезную нагрузку до 100 килограмм. Поэтому мы говорим о том, что, в принципе, тут главная задача понять, в каком из данных ангаров находится авиационное средство для того, чтобы поразить его. Ну и, в принципе, мы говорим о том, что благодаря нашим разведывательным БПЛА, которые тоже могут летать и на довольно-таки большое расстояние, там близко 3000 километров, и наблюдать, собирать разведданные с высоты 5000 метров. То есть мы говорим о том, что, в принципе, это не проблема для Украины, допустим, находить те места, где Россия пытается сохранить свою авиацию. Но, тем не менее, нужно сказать о том, что главная задача сейчас стоит — это создание серой буферной зоны вокруг границ Украины, где бы не было на 100 километров никакого вооружения Российской Федерации, и, допустим, о отсутствии стратегической тактической авиации в радиусе 500 либо 1000 километров от границ Украины. Это все возможно благодаря получению разрешения на использование западной техники и разрешений на увеличение географии ударов по территории Российской Федерации. Спасибо вам большое, Анатолий. Анатолий Храпчинский, заместитель директора украинской компании производителей РЭП, эксперт по вопросам авиации, был в нашем эфире. Благодарю.